Сейчас мы выполняем работы по сборке, ну, монтажу генерационной остановки мощностью 1,5 мегаватта. На данный момент выполнены работы по подготовке бетонного основания, залиты фундаменты. На данный момент готовимся принимать бетон и заливать тонную плиту. В дальнейшем, после заливки бетонной плиты, будем выполнять монтаж металлоконструкций которые изготавливаем на данный момент на базе и готовим. После монтажа металлоконструкций производится монтаж самой конгерационной установки на фундамент. Завод газа будет осуществляться через стену и идти со стороны газопадающей станции. Вывод и подвод тепловых мереж будут осуществляться рядом существующие мережи и врезаться сюда в насосную, в районе насосных, оборудования насосного. Ну и в дальнейшем здесь будет отдельное здание стоять. Выложена кирпичная кладка, которая будет отделять основное здание от здания конгенерационного установка. Сверху будет установлена смонтирована крыша, которая также будет защищать конгенерационную установку. Ну и смонтирована система вентиляции. Здание будет все обновлено, заменены окна на пластиковые, ну и приведен более-менее нормальный современный вид. Процес будівництва триває. «Вольтенерджі» виконує свої роботи від будівельно монтажних до прокладки газопроводів, до виготовлення ШГРП, до збирання щитів автоматики і силових щитів. Також робимо пусконаладжувані роботи. Далі буде відео, як ми цю установку змонтуємо і як ми будемо її запускати. Дивіться нас, підписуйтесь на наш канал.